Любовь бывает божеством, любовь, сподвинувшая счастье. Не остуди ее огонь, а вознеси над благодатью. Напейся из капризных губ, смахнув с лица медовый локон, в узлы свяжи изящность рук, познав любви мятежный ропот. Церквей золотых звук мелодичный, блаженность тает между строк. Любовь бывает непривычно, но так желанно, как итог. И царство ночи роли пишет, и звезд нам выложив роман. Любовь свежа, ее миг вечен. Бросайте счастье в милых дам. Любовь бывает божеством, любовь, сподвинувшая счастье. Не остуди ее огонь, а вознеси над благодатью. Сидишь в комнатушке, любимой, и я, а могли бы и не скучать, просто взять и навстречу решиться вдвоем, осмелев, чтоб любовь повстречать, хотя бы немного, разочек прочесть формулу ласки очей. Ее же мы ждем столько долгих лет. Сверху дали, чего ж не возьмем? Неуверенность крепче, чем узы любви? Ты же знаешь, что это та самая, но молчишь и не едешь. А я очень жду, постарайся любить моногамнее. Рассмотри, одинокий, уставший цветок, поспеши в объятия радуги. Может, близок твой путь, недалек горизонт, где живет твое долгое счастье. Сидишь в комнатушке, любимой, и я, а могли бы и не скучать, просто взять и навстречу решиться вдвоем, осмелев, чтоб любовь повстречать. Дорогие друзья, я закончила читать вам стихи и желаю вам высокой любви и большого, доброго, ласкового счастья. Успехов вам в этом. До свидания. Подписывайтесь на мой канал. Я буду очень рада.